В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Хамзат Хацеев. У нас сегодня в гостях Элина Муртазова, директор Ирсиде. Сегодня мы говорим об новых мерах ограничений в свадебных торжествах. И в связи с этим у нас сегодня в гостях, собственно, Элина Муртазова. Элина Маршова. Скажите, что все-таки способствовало тому, что руководство пришло к такому выводу, что нужно вводить ограничения? Можно сказать, что чрезмерное злоупотребление, как бы сказать, некоторыми вещами. То есть у нас начали вводить очень много новшеств, непонятно откуда взятые традиции, обычаи. Скорее всего, с Запада, наверное, как мы сейчас знаем, телевидение, интернет, какое влияние оказывает на молодежь, но и не только. Молодежь хочет так, родители идут на поводу, и каждый хочет сделать свой день круче, ярче, интереснее. Ну, мы забываем про наши традиции, про наши обычаи. Они остаются где-то позади, и эти свадьбы больше превращаются в какие-то западные свадьбы с западным менталитетом, нежели с чеченским менталитетом. Очень много нововведений ненужных. За счет этого очень много огромных растрат. То есть есть такие случаи даже, когда семьи, в основном, можно сказать, родители, потому что, насколько мы знаем, 20% пусть будет, где жених там или невеста может выйти замуж или жениться, устроить свадьбу, собрать чемоданы за свой счет. В остальном процентном соотношении это делают родители. То есть это большая нагрузка финансовая именно для родителей. Но я так понял, что со слов главы республики, что есть определенный, так сказать, запрос, и он заключается в том, что молодые люди не могут создавать семя из-за того, что есть такой тренд, когда эти нововведения слишком сильно бьют по карману. И если смотреть на эту ситуацию со стороны экономики, и вы, думаю, со мной согласитесь, больше здесь затрат у девушек бывает, верно? К огромному сожалению, да, и эти затраты совершенно не нужны. Абсолютно, потому что, да, не буду уходить там вглубь в наши старые времена, где наши прабабушки, бабушки брали с собой только один сундук. Сундук, да. И в этом сундуке были вещи, те, которые сделаны их руками. Это считалось шагоузалгойч, яо, насо. Это считалось, брали только необходимое. Это не было предметом роскоши. Это был показатель. Это, да. Как, насколько человек талантливый, насколько он скромный и так далее. Почему? Потому что я помню, что такой сундук у моей бабушки в спальне стоял. Я туда очень часто залазил, будучи ребенком. Он был металлический весь, правда, замков там не было. Что касается запросов, да, действительно было очень много запросов. Очень интересная ситуация на самом деле, потому что сегодня сам организатор, например, свадеб, там, семья, которая организовывает свадьбу, или та же невеста, которая выходит замуж, она может ограничить себя в этих растратах, она может сказать, мне это не обязательно делать. Но мы к этому пришли именно тогда, когда вот недавно мы знаем, глава собирал совещание, и он сказал, так, вот мне написали, что это огромные растраты, чтобы выдать замуж дочь, чтобы женить сына, нужны большие деньги, люди берут кредиты, родители продают дома свои. Да, кстати, были такие сообщения, я продала дом, чтобы выдать дочь замуж. Или я продала квартиру, я взяла кредит. Это какие-то нереальные вещи. Про примеры. Все-таки давайте, если исходить из того, откуда все это берется. Все-таки есть различных видеохостингах ролики и так далее, все это гуляет, это все кто-то посмотрел, ему захотелось. И вопрос такой, а вот станут ли примером, допустим, представители большого капитала, семьи, у которых есть большие возможности, тому, чтобы
тоже, допустим, ввести для своих там, каких-то мероприятий ограничения. Почему? Потому что в основном общая масса населения, она смотрит вот куда-то туда. Это абсолютно на всех будет распространяться? Конечно, да, правила для всех одни. Сейчас на данный момент у нас, что объявил и глава на совещании, у нас проблема с тем, что наши девушки, невесты во время церемонии, во время свадьбы, когда заводят невесту, как положено в наших чеченских обычаях, традициях, марнана должна передать только мед или конфету, марзо хлит. Насани марнани юга. Единственное, что должна в этот момент сделать девушка, это просто принять от марнаны этот мед. И все. Да. А на данный момент у нас как идет? Кольца. Кольца это самое слабое это букеты. Началось там букетики, там как знак внимания. Это невеста Хотя дарит по идее, марнане, идее невеста даже взгляда не должна поднимать перед своей марнан, тем более. То есть мы видим картину, что на свадьбе девушка просто занимается распаковкой. Она достает это кольцо, начинает его открывать, там что-то не получается, застежкой она копошится. Лишние движения, которые ни в коем случае нельзя у нас это. Потому что халга, имеется в виду я, она всегда стояла за кирх. Знаете, что такое кирх? Да, ну то это да. как? Кирхан, и она не поднимала даже взгляда. Сегодня, ладно, немножко другое, мы отошли там сегодня свадьбы у нас празднуются в ресторанах, а не дома. Есть много таких моментов, которые, нам все равно приходится обновляться, но правильно, в течение, со временем мы идем, правильно? Мы не ограничиваем в том, что там цачам дяхьези, цасундук яхьези, этого нет. У нас есть ограничения в том, что, хотя сейчас у нас духовное управление должны предоставить свод правил, Они еще формируются. Они еще формируются, да, на которых будет конкретно ясно, что можно, что нельзя. Вот. А конкретно правило, чтобы, даже не правило, нововведение, чтобы невеста дарила подарки для своей марнан, это полностью мы исключаем. Потому что лишних движений девушка нускал на своей свадьбе не должна делать. Единственное, еще бейр карла, цар из-за уайнохч адачка халх дюнса хадошунду. То есть представители духовенства предоставят полный список, что можно, а что нельзя. Да. И что нежелательно, а что желательно. Либо там будет конкретно, что нельзя, что делали что нельзя. наши предки, то есть что в наших обычаях и традициях было с давних времен, что положено делать, и то, что считается нововведением. Угу. Это очень много вещей сейчас. Вы как человек творческий, да, и вы в контакте со своими подписчиками, со своими поклонниками. Какие-то отзывы получаете? Огромное количество. Я, вот честно, раньше, когда Айшат Рамзановна давала интервью директору телеканала «Война», Рузане, вы знаете, да? Да, Рузана Веселая. С тех пор, когда Айшат в интервью сказала, что никогда не было такого, чтобы девушка показывала свои сундуки, считала это каким-то достоинством, что вот смотрите, у меня 150 сундуков, и это очень круто, я сейчас привезу «Газель», мне загрузят эти «Газель», потом я повезу эти вещи туда, домой, к Марсхой, и когда уже начнется обыденная моя жизнь, я начну эти вещи выставлять на Авито, комиссионки отдавать, это честно, это не на словах я говорю, это на сообщениях, которые писали мне лично. С тех пор мне начали писать сообщения. Пожалуйста, сделайте что-нибудь с этим. Я вот так вот купила вещи, я их не одеваю, мне приходится их отдавать, мне приходится продавать. Получается лишняя трата денег. А для чего все это делалось? Чтобы перед людьми сказать, у нее было там 150 чемоданов, и представляете, вагон этот как вы думаете, подъехал, почему это делать? Это конкуренция? Это менталитет? Вот, к сожалению, у нас такой, как бы сказать,
Мы не хотим отставать друг от друга. Или хотим Мы лучше, чем... целеустремленные, понимаете? Мы хотим быть лучше во всем. Пусть у нас нету таких возможностей, но мы сделаем все. Получается у многих, но, к сожалению, это большие убытки, растраты, потом проблемы, потом долги. Но продать дом, мне кажется, это выше нормы. Ну, мы поговорили о женской стороне, то, что это как-то экономически будет способствовать тому, что затрат меньше будет. А вот что говорить про парней? Ведь они тоже какие-то затраты несут, если я не ошибаюсь. Или это будет, опять же, в этом своде определенных ограничений тоже отведено? Пока конкретно я не могу сказать, что будет в этом своде, но я думаю, что и для парней это будет большой плюс. И вопрос такой касается непосредственно компании ИРСИД. Вообще, вот по статистике, как много мероприятий, допустим, в год проводится, и сможет ли ваша компания стать некой организацией, которая будет мониторить эти мероприятия, либо регулятором, который будет давать какую-то, корректировать эти свадьбы? Потому что мы знаем, что многие свадьбы также и вне тоже торжественных домах играют. Вот. Как с этим быть? Вот с момента создания агентства ИРСД мы уже провели более 2000 свадеб, да. И с самого начала нашей работы мы контролируем процесс порядка на свадьбах. Мы никогда не переставали этого делать. Со дня создания агентства и за все время работы агентства на свадьбах в Чеченской Республике максимально соблюдается порядок. То есть нету никаких... Мы знаем, мы народ темпераментный, где-то слово, где-то сказал, как обычно начинаются какие-то там непонятные ситуации на свадьбах. На данный момент, можно сказать, не смогу назвать статистику, но большинство свадеб проходят в спокойной, нормальной обстановке, за что нас клиенты очень всегда благодарят. И все мы это мониторим, все мы смотрим, следим за порядком. Точно так же и глава республики отметил, что с момента начала нашей работы очень много на свадьбах изменилось. Порядок. Появился порядок, да. И финальный вопрос касается инструментов, которые вы будете применять. Вот, допустим, есть СМИ, есть духовенство, есть очень такая сильная сторона, это юмор, общественное порицание, которое преподносится в образе юмора. И планируете ли вы сотрудничать с этими ребятами, которые занимаются этим направлением? У нас есть множество, да, представителей данных организаций, то есть мы не будем называть имена, но вообще это очень хорошо, это эффективно, это продуктивно. Будет ли ИРСД взаимодействовать и заказывать какие-то определенные работы, да, у этих ребят, чтобы это еще публично так разошлось бы? Либо это уже не ваша компетенция? Ну, чтобы... В общем-то, мы и не переставали с ними взаимодействовать. Мы всегда находим какие-то интересные моменты, чтобы воплотить их в жизнь. Мы очень креативная команда. Вот. Помимо духовенства, помимо, как вы сказали, СМИ и так далее и тому подобное, у нас есть замечательные работники, ведущие агентства ИРСД, администраторы агентства ИРСД, которые находят общий язык с любыми клиентами. Вот. Как говорится, коннект по-современному. И клиент заранее обсуждает все детали свадьбы, что можно, что нельзя. Конечно, клиенты нам идут навстречу, потому что для многих это большой плюс. Вот. И что касается дополнительного нашего вклада вот именно, как бы сказать, в развитие этой темы нововведений, в сентябре мы выпускаем книгу именно про чеченские свадебные обычаи и традиции. То есть в этой книге будет рассказано про весь процесс. От начала знакомства, как это было тогда раньше,
как наши бабушки, дедушки знакомились, до второго дня после свадьбы. Мгм. То есть это будет своего рода как справочник для тех, кто хотел бы больше узнать о наших обычаях, традициях, для тех, у кого должен там жениться сын или должна выйти замуж, они могут просто взять эту книгу, прочитать, и уже ничего лишнего можно не сделать. Элин Дересхел, на этой хорошей ноте, я думаю, мы с вами завершим нашу программу. Хочу вас поблагодарить за то, что нашли время присутствовать в нашей программе. Я напоминаю нашим зрителям, это была программа «Актуальное интервью». У нас в гостях была Элина Муртазова, генеральный директор Ирседе. Мы говорили про ограничения в свадебных торжествах нашей республики. Дересхел. Асана.